Чебоксары, Театральная площадь. Чувашский академический драматический театр имени Константина Иванова. Очень часто бываем. Как удается билеты достать? Вот сейчас сюда хотим, на билетах не дают. Очень интересно в отсидении. В следующий раз не придем, потому что билетов нет. Обиделись, да. Бабуль, далеко приехали? Ой, далеко из Канаша. Все равно билет нет, вот. Как я хотела сегодня. Берите, пока есть билет на апрель, берите. Да, такой популярности могут позавидовать многие театры. Его любят все, и молодые, и люди почтенного возраста. Юраса брахман байпсана. Темскер уйрымми, халикен курманный бурсанра. Епсана жеш, персана жеш юрадалат. Не секна персана жеш, есяк юрадавати. Уже второй год этот коллектив участвует во всесоюзном театральном эксперименте. И, видимо, проблем накопилось немало. Проблем особых нет относительно эксперимента. Единственное, значит, насчет репертуара. Вот как бы нам не опустить эту планку. Главное в театральном эксперименте – это все-таки самостоятельность. И в отношении финансовом, и в творческом, и в решении социальных вопросов. Во всем. Условия эксперимента дают руководителям театра поощрять людей материально, то есть стимулировать их как-то. И прежде всего актеров. Вот это, мне кажется, самое важное. Потому что актер главный персонаж в театре. И поэтому, если уж поощрять труд работников театра, то, конечно, прежде всего труд актеров. На сегодня труппа у нас разных возрастов. Мне думается, неплохое у нас сочетание молодежи, среднего поколения, старшего. Большинство актеров это выпускники театральных вузов Москвы и Ленинграда. Талантливых актеров в театрах немало. Ну, наверное, актеров ярких индивидуальностей, актеров самобытных, неповторимых, всегда, наверное, было и будет нехватки. Мне посчастливилось встречаться с такими актерами, работать с ними. Наш театр воспитал 3 народных артистов Советского Союза. Это Борис Алексеев, Алексей Ургалкин, Вера Кузьмина. Фашист варжиде хужайман мана. Убушкан вильних и барайльдем. Те бруюхран хуняжат, те варжиранда варнжа. Калдар-калдар урабаба. И гурите щук, пешкак таран татна. Хуняжаттене вунужул, алышын жейітса жүрерім. Тубук неде мазар жіне, кіршекерарым бе, етсақ кайрымыр. Нашим художественным руководителем был прекрасный педагог, великолепный актер МХАТа, народный артист Советского Союза Михаил Михайлович Тарханов. Наряду с прекрасными уроками по мастерству актера Михаил Михайлович стремился воспитать в нас высокие гражданские чувства, любить свою родину, свой народ и, конечно, бескорыстно любить искусство театра. Мне нравятся вообще театры вот такого значения, как Кайка-Ивана, Айдар, вот эти. Айдар уже был давно, вот 2-й раз сейчас восстанавливают. Мне очень такие спектакли нравятся, вот старинные. Из актеров кто вам нравится? Назовите. Данилов, Кузьмина, Яковлева, Григорьева. Кстати, воровал!
Ох, елюна тохначи! Бурдақұрны бұташауында шын юбабе қысты қаяттын туынеуында бізім кәжірек бұшқана. Кәяттарны де фантаза тарашко бұсыден айқыш тараштағыр панеде жүмкетері юдылайлыген неде құжақламағыраған, неде шуйттан бұште бұрбызын ютты қай-қай-қай қай-қайтып кәжоқтар жүрек тұқтағары кен көжіқне керемет. Ақшаттана сілгерен өшті, ұдан лапшылдағара сіксен рашты, ұдан барбане тәрткелі тұртталаш. Ереже бара, кересімде салақ бар өбегеслеп, бүгіріне құрда керскере маштаққандан ақ мегін әлер кәшті патқам. Шаларысын жеп сады қаламда. Алдуны құлымыш вирусқа. Ыштатыне дөйді адам. Без пьес исследующих человека, душу человека, мира его окружающего, театр мертв. Ну, во всяком случае, он беден. Нужна драматургия, исследующая большие социальные проблемы жизни, действительности. Нужны пьесы, которые говорят о действительно страстно или с любовью, но, во всяком случае, с активной позицией художника. И вот, рассуждая из этих позиций, нам так не хватает пьес чувашских авторов, которые бы поднимали острые проблемы сегодняшнего дня. Чтобы наши драматурги быстрее ловили болевые точки дня действительности, но обязательно с большим художественным обобщением, переломляя его на язык искусства. То, что сегодня приезжают зрители из сел и деревень в театр, это, конечно, хорошо. Большое обилие автобусов перед театром меня сегодня несколько пугает. Они несколько вытеснили городского зрителя. И городской зритель может к этому привыкнуть, что в театр можно уже не попасть, там нет билетов, и он постепенно может перестать ходить. Так о чем же говорит театр со своим зрителем? Какие слова созвучны его душе, его мыслям? Человеческую честь они променяли на богатство. Его чистую любовь осквернили деньгами. Радуйся ты, век презренный, что сгубил душу юную. Ненавижу я тебя, проклинаю я тебя. Самое главное для человека — Родина. Дом, где я родился. Семья, односельчане. Парное молоко, ломтик хлеба с солью. Там, где прах моих дедов и родных. Не ушли Перещалынбек. Неужели мы живем для того, чтобы день прошел? Год прошел. Почему же ничего не осталось? 15 лет, прожитых зазря. Самые лучшие годы. Кто мне их вернет? Человек — вот правда. Надо уважать человека. Не жалеть, не унижать его жалостью. Уважать надо. Человек — это великолепно. Это звучит гордо. Человек. Вот таким мы увидели его сегодня. Чувашский, государственный, академический, ордена Трудового Красного Знамени, драматический театр имени Константина Иванова, которому в этом году исполнилось 70 лет. Мы увидели театр, любимый своим народом.